Еще хотел бы сказать, у нас впереди 9 мая. Я предлагаю на 9 мая поднять весь город и не пустить фашистских тварей, которые руководят городами и области, на трибуну, туда, где они будут рассказывать, какие хорошие ветераны. Им там не место, хунти не место на трибуне. Эти святые места нельзя опозорить. Что еще хочу сказать? Значит, сейчас здесь стоит представитель с Мариуполя. Вчера арестовали народного губернатора Дмитрия Кузьмина, да. А сегодня ему в Киеве поломали ноги. Сколько мы будем, сколько мы будем превращаться в барана? Вот мы бараны все. Нас режут, а мы молчим. Есть такое, есть такое понятие гражданский арест. Если дальше нас будут арестовывать, предлагаю делать гражданские аресты здесь и менять на наших. Только так. Мы дончане, как так случилось? Один человек объявил войну всей Донецкой области, а мы стоим и не знаем, что делать. Четыре года наши отцы Четыре года наши отцы и деды освобождали Украину от фашистской нечисти. Мы виноваты перед ними. 4, за четыре месяца фашисты взяли Украину. И что получилось интересная вещь. Единственный Донбасс, Луганск, Харьков, Днепропетров, Запорожье, чтит наших Беркутов, работников внутренних войск, работников милиции, донецких милиционеров. 300 человек прошли через жернова Киева. И что мы получаем взамен от наших работников милиции? Повестки, повестки, аресты, уголовные дела. Но нельзя так. Ну, повернитесь к своему народу. Давайте вместе выйдем и снесем фашистскую власть эту.